Всем привет, дорогие друзья! Сегодня решим такую проблему, как стук цепи ГРМ на автомобиле Nissan Maxima, кузов А32. Для начала нам необходимо найти небольшое окошко с левой стороны двигателя. Оно крепится на 4 болтах. Откручиваем их ключом на 10. После этого видим гидронатяжитель цепи. Его необходимо тоже снять. Он крепится на 2 болтах, тоже ключом на 10. Снимаем аккуратно, чтобы не вылетел толкатель с пружинкой. После снятия его начинаем его чистить. Чистку производим средством для очистки карбюратора. Необходимо прочистить очень тщательно все отверстия и каналы. После чистки собираем. Сбоку гидроусилителя есть отверстие для иглы для фиксации толкателя. Чтобы вставить гидроусилитель назад, придумали такую вот вещь, для того, чтобы оттянуть колодку натяжения. Собираем в обратном порядке. На крышку необходимо нанести герметик, подождать 15 минут и прикрутить обратно на место. После окончания работы заводим двигатель. Слегка будет слышен стук цепи. Как гидроусилитель наберет давление масла, стук пропадет. Необходимо подождать 5-10 минут. Кому понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, а я с вами прощаюсь, пока.